Вот мы на территории жилого комплекса «Самолет». Это первый литер. Этап строительства по состоянию на начало июня 2020 года. Сдается он в конце этого года, выдача ключей. И второй, третий литер сдаются по графику строительства на начало 2021 года, выдачи ключей. Возможно, раньше. Вот таким образом выглядят дома. Дома 16-этажные, монолит кирпичные, кирпич керамический, балконы застекленные. Последние два этажа с витражным остеклением. Здесь придомовая территория. Это въезд на подземный паркинг, на котором будет расположена детская площадка. Вот так выглядит въезд на подземную парковку. Вот такой вид открывается с 8-го этажа первого литера во двор. Здесь мы видим приличное расстояние между домами. Оно более 80 метров. Сам жилой комплекс предполагает в себе более 90 видов планировок. Студии от 21 метра до 30, однокомнатные квартиры от 30 метров до 42, двухкомнатные квартиры идут от 48 метров до 68. А есть также еще трехкомнатные квартиры, их ограниченное количество, порядка 73 метров. Вот в таком ключе выполнены все торцевые стены. Здесь мы видим монолит. Дальше у нас идет утеплитель, воздушная прослойка как расстояние от утеплителя и керамический кирпич. То есть в принципе и тепло, и шумоизоляция зимой и летом. Климат в домах будет комфортный. Здесь мы видим два лифта, пассажирский, грузопассажирский. И непосредственно сейчас уже снимем видео нескольких планировок. Сейчас мы покажем вам планировку однокомнатной квартиры 41 квадрат. Здесь прихожая 5,5 метра, санузел 3,5 метра, комната 14,5 метров и большая кухня-гостиная под 17 метров. С выходом на балкон. Балкон уже застеклен. Правильно даже сказать, что это лоджия с видом на западный обход. Жилой комплекс «Спортивная деревня». Вдалеке мы видим жилой комплекс «Движение». Такая вот планировка. Так, еще вашему вниманию хотим показать квартиру однокомнатную 33 метра. Интересная планировка. Раздельный санузел. Кухня 13 метров площадь. Комната 10 метров. С
с выходом на балкон. Так выглядит балкон. Окна выходят во двор. И также с балкона есть еще одна дверь, выход на кухню. Что тоже, в принципе, удобно. Сейчас покажем студию 26 метров. Идеально, в принципе, подойдет для студента. Так, прихожая, ниша под шкаф. Хороший санузел, 4 метра. Комната 17 метров с кухней. Вот такая вот необычная планировка. Здесь можно расположить зону готовки. Достаточно светлая квартира. Такое окно. Также выход на балкон. С видом на западный обход. Сейчас покажем двухкомнатную квартиру небольшой площади, 48 метров. Такая вот планировка. 4 метра санузел. Окнами выходят на западный обход с кухни. Кухня 11,5 метров. С кухни также есть выход на балкон. Такой вот вид. И две жилые комнаты. Одна комната 15,5 метров. Здесь также выход на балкон. Еще нету стяжки в этой квартире. И 11,5 метров. Комната с большим окном. Окна частично выходят на запад с торца дома. Вот такой вот хороший вид. Сейчас мы посмотрим двухкомнатную квартиру бабочку на две стороны дома в первом литере площадью 63 метра. Так, здесь прихожая, ниша под шкаф, раздельный санузел 4,8 и 1,8. Здесь у нас идет жилая комната 15,5 метра с выходом на балкон. Окна выходят на западный обход. Опять же на лоджию, не на балкон. Вторая жилая комната более 13 метров, 13,2, если не ошибаюсь. Также на западный обход окна выходит.
Стяжки здесь еще пока нету. И кухня. Площадь 15 метров. Даже 15,5. Также с выходом на балкон. Такой вот вид во двор. Сейчас мы вошли во двор между вторым и четвертым литером. Впереди третий и пятый. Поднимемся в четвертый литер, чтобы посмотреть вид на запад. И снимем несколько планировок. Ну что, дорогие зрители, не жалея ног, поднялись мы на 14 этаж, чтобы вы смогли оценить вид с четвертого литера на запад. Вот такая вот красота. Здесь снизу мы видим строительство 6, 7 и 8 литера. В принципе, вот здесь вид останется. А с той части дома сейчас мы снимем несколько планировок. Смотрим, какой вид оттуда. Вот первая планировка. Однокомнатная квартира, 38 квадратов. Перегородок еще нет, заходить в нее запрещено по технике безопасности. Вот такой вот у нее будет вид красивый. Планировку, естественно, скину. Вот интересная двухкомнатная, 51 метр. Также с видом на запад. И на западный обход. Также будет выходить одна комната. И вот еще одна 60 метров. Двухкомнатная квартира. Здесь санузел, здесь еще нет перегородок. Здесь по расположению 2 комнаты и кухня. Такая вот красота вот этой стены. Какой у нее вид.